Счастье работы на удаленке. У нас пошли реально грибы, пошли белые. Я буквально рядышком с домом сейчас прогулялась. Я довольна вообще до безумия. Может быть, сейчас еще добавлю фотографии, потому что росли они все очень красиво. Такого красавца нашла напоследок. У меня, правда, всего 2 красных, но белых достаточно много. И, в общем, мне сегодня надо делать отчет по одному проекту, но я решила, что отчет я смогу сделать и ночью, если что. А с грибами нужно ехать было как можно быстрее, пока не наступили выходные. Вот мои прекрасные грибочки. Это, по-моему, уже второй мой поход в лес рядышком с домом. А это то, что я нашла буквально катаясь на велосипеде. А это, то есть они все чистые, это то, что мне удалось заморозить. Вот так выглядел первый мой поход за грибами. Как-то так, тоже все были чистые. Это вот то, что тоже удалось заморозить. А вот так красиво они росли. Это мой первый красный, который я нашла. Это, соответственно, беленькие. А вот этот красивый гриб-боровик тоже рос вообще прекрасно. Ну и вот так я наковыряла еще каких-то белых. Они там рядышком тоже все росли. И напоследок такой красненький нашелся. И еще такой красивый белый. Леша положил линолеум. Завтра приедут каминщики, и уже можно будет, то есть в гостиной уже линолеум лежит. На самом деле он симпатичнее, на мой взгляд, чем на видео. Вот, он под застаренные такие доски. Короче, мне нравится. Вот. У нас ливень вообще стеной просто пошел. Вообще реально стеной. И он такой идет с 7 утра. Немного прекратился и опять. У нас одна из новых лилий распустилась. Пока только одна. Вот такого цвета. Проведу маленькую экскурсию, покажу, что мы сделали еще. У нас был такой ключник, нам его дарили. В общем, Леша повесил ключник сюда. Так, теперь. Это я показывала, что положили линолеум, но я не показывала, что мы поставили камин. Я сделаю, наверное, вставочку, мы его уже топили, вот. И, в общем, у нас есть камин. Здесь будет стоять стол с такими стульями, которые я привезла. И вот здесь, вот этот стол мы покрасим. Нам его отдали, вот этот. Мы его покрасим морилкой в такой же цвет, как у нас вот этот вот стол и стулья. Так, и мне еще шьют, этот диван нам тоже отдали. Вообще-то здесь предполагался угловой диван. Этот диван икеевский, вот он, да? Нам его отдали, и мы его здесь поставили. Мне шьют к нему на матрасник и чехол. Чехол будет коричневый, такой же, как у меня шторы. Но предполагалось, что здесь будет угловой диван, поэтому я думаю, что мы все-таки этот диван переставим к стене, вот к этой стене. Он пойдет вот так, потому что немножко он закрывает вход, и мне кажется, он здесь немножко не в тему. То, что здесь вот этот поролон, сейчас такой желтый, противный, он будет на матраснике, и сверху будет чехол. Вот, Леша, соответственно, покрасил наличники, вот они будут тоже коричневые, и еще он начал красить плинтус коричневым, вот, то есть он там это тоже все докрасит. Вот, на кухне, то, что у нас здесь 2 полочки, это нам тоже отдали, и он тоже их покрасит морилкой, и одна из полочек будет висеть вот здесь над столом, а другая полочка, скорее всего, будет висеть над барной стойкой. Кстати, покажу. Нам еще вот такие светильники повесили, споты. Они будут над барной стойкой. Сейчас попробую их включить и показать, как это смотрится. Так. И вот как-то так. Вот, над барной стойкой будет 3 спота. Все. Сейчас я поднимусь наверх. Покажу, что у нас там. Там тоже есть небольшие изменения. Тут наши шторы, наш беспорядок строительный, рабочий. Так, вот здесь труба. Труба, соответственно, от камина. Леша ее закроет дверью, и я решила, что мы не будем ее обшивать, потому что здесь будет гардеробная. Просто по правой части, на расстоянии, где вот этот железный лист, тут ничего не будет висеть. Так, в Корехиной комнате ничего не поменялось, а вот в нашей
По-моему, я не показывала, Леша собрал комод. Комод из светофора за 2133 рубля. Вот, у него нету ручек, но у него вот здесь вот штуки для открывания. Слушайте, за такую цену вообще превосходно. Леша сделает кровать, которую мы покрасим в цвет венге. И у нас будет вот такая обстановочка здесь. И тумбочки еще такого же рода. Так, я еще забыла сказать, что вот эта вот серая стена за камином, ее Леша сделает искусственным камнем потом. Вот то, что, да, здесь, чтобы не грелось, это будет все искусственным камнем. Вот, камин мы уже топили, он очень быстро нагревает, вот эта печь-камин. Это Варта 3D. В общем, нас она полностью устраивает. Вот так выглядит камин, когда мы его растопили. Нагревает он довольно быстро, и выглядит это все довольно симпатично. А там, где боковые дверцы, там тоже, точнее стекла, там тоже виден огонь. Так, Леша сейчас еще съездил в Петрович, самовывозом забрал наш заказ. Здесь плиты в ванную, и здесь новый линолеум. Не знаю, смогу его сейчас показать или нет. Короче, здесь плохо видно. В общем, это линолеум на коридор. Видимо, когда он его положит, уже тогда я покажу на тамбур. И здесь еще плиты. Это влагостойкие плиты. Но здесь есть как без цвета, так и с цветом. Вот здесь видно маленький кусочек. Так, сейчас я сфокусирую. Цвета. Наверное, тоже я покажу, когда уже они будут лежать. Не помню, показывала или нет, я пересадила, точнее, сестра мне пересадила вот этот цветок, фикс-прайсовский горшок. Другого цвета там не было, только зеленый. Стоил он 99 рублей, но всяко лучше, чем в канистре. И хотела показать, что у нас осталась от камина вот такая труба. И мы хотели ее сначала по-дурну приспособить, но решили, что в ней будут храниться зонтики. Она потом будет стоять справа или слева от входной двери, и туда можно будет складывать мокрые зонтики. Солнце, правда, попадает, но я хотела заснять, что вот нам сделали коричневую трубу от камина. Вот она идет здесь.